Всем добрый день, добро пожаловать на мой канал. Hello and welcome to my channel. Урок номер 234. Lesson number 234 out of 366. И номер один — повторение. Here we review vocabulary or grammar. Сегодня мы повторим глагол «спорить», «поспорить». «Спорить», «поспорить». Поспорить. Спорить, поспорить. Imperfective, perfective. Process. Imperfective, perfective. Process, result. Спорить means to bet somebody, to make a bet, to fight, to contradict each other, to have different opinions about something. Спорить, поспорить. Let's put them in context. Imperfective. Мне не интересно с вами спорить. Мне не интересно с вами спорить. Спорить. Мне не интересно с вами спорить. It's not interesting for me to fight with you, to have an argument with you. Мне не интересно. I'm not interested in this. Мне не интересно с вами спорить. In general, so the verb will be in imperfective. We are not talking about one-time action here, about a finished action. Perfective. Говорят, вы поспорили из-за ерунды. Говорят, вы поспорили из-за ерунды. Говорят, вы поспорили из-за ерунды. They say that you had a fight, you had an argument because of ерунда is a nonsense thing. Говорят, вы поспорили. You had an argument. The action is finished, done. So, of course, we'll use perfective here. Идем дальше. Номер два. Глаголы. Verbs. Глаголы. Один. Here we will talk about today's verb in imperfective aspect. And today's verb is пугать. Пугать. Пугать means to scare, to frighten, to startle, to scare somebody. Пугать. Пугать. Imperfective. Let's conjugate it. Я пугаю их увольнением. Я пугаю их увольнением. Я пугаю их увольнением. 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 Я пугаю их увольнением. I scare them, I frighten them I tell them that I will fire them, and in this way I scare them, I frighten them, because I tell them that I will fire them. Я пугаю их увольнением. So literally, I scare them with the firing, that I will fire them. Хорошо, дальше. Ты пугаешь. Зачем ты их пугаешь? Зачем ты их пугаешь? Пугаешь. Зачем ты их пугаешь? Why are you scaring them? Why are you frightening them? Зачем ты их пугаешь? Зачем ты их пугаешь? Он, она пугает. He, she scares somebody or frightens somebody. Пугает людей. Он, она, same conjugation, пугает. Пугает людей. Людей.
He or she frightens people, scares people. Он, она пугает людей. Мы вас не пугаем. Мы вас не пугаем. Пугаем. Мы вас не пугаем. We are not scaring you. Мы вас не пугаем. We don't mean to scare you. Мы вас не пугаем. Мы вас не пугаем. Вы пугаете детей. Вы пугаете детей. Детей. You are scaring the kids. You are frightened. You frighten the kids. Вы пугаете детей. Они пугают соседей. Они пугают. Пугают соседей. Соседей. They are scaring their neighbors. Они пугают соседей. Идем дальше. Номер три. Глаголы. Again. Глаголы. Два. Here we will talk about the same verb, but in perfective. And we are going to conjugate it in past tense. Perfective exists only in past and future. In this course, we are going to talk about past, because it's more used than future. Хорошо. Так. So, perfective will be испугать. So, imperfective – пугать. Perfective – испугать. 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 To frighten, to scary, to startle. Испугать. One-time action, finished action. So, of course, we will have three conjugations, masculine, feminine, and plural. Masculine – испугал. Feminine – испугала. And plural – испугали. Испугал, испугала, испугали. Я испугал своих родителей. Я испугал. If you're a man, if you're a woman, я испугала своих родителей. Родителей. Я испугал or испугала своих родителей. I scared my parents. I frightened my parents. Я испугал or испугала своих родителей. Ты испугал or испугала свою сестру. Ты испугал. Испугал. If you are saying it to a man, if you are saying it to a woman, ты испугала свою сестру. Свою сестру. You frightened, you scared your sister. Ты испугал, ты испугала свою сестру. Ты испугал, or ты испугала свою сестру. Хорошо, он, она испугал, or испугала бабушку. Он, or она. For он, of course, испугал, испугал. And for она, with a, испугала бабушку. Бабушку. Frightened grandma. Scared grandma. And the last one is plural. Same conjugation. Мы, вы, они. Испугали. Испугали. Испугали всю семью. Всю семью. Семью. We, you, they frightened, scared the whole family. Мы, вы, они испугали всю семью. Мы, вы, они испугали всю семью. We, you, they scared the whole family. Испугали всю семью. Хорошо, идем дальше. Номер четыре. Idioms or sayings. Idioms. Or sayings. Idioms or sayings. And today's idiom or a saying is отбить интерес. Отбить интерес. Интерес. Отбить интерес means to, basically it means to lose interest. To turn away from something. Отбить интерес. To turn away from something.
to beat the interest out of someone. Отбить интерес. Например, for example, мой учитель отбил у меня интерес к химии. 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 My teacher turned me away from chemistry. So I lost interest for chemistry because of my teacher. Мой учитель отбил у меня интерес к химии. Мой учитель отбил у меня интерес к химии. Номер 5. Выражение. Выражение. Expressions. And today's expression is в самый раз. В самый раз. В самый раз. Что это значит? В самый раз. В самый раз means just right for something. Just right for something. В самый раз. Например, for example, это не самая легкая работа, но для меня в самый раз. Это не самая легкая. Oh my God, I forgot how to. Okay, да. Легкая работа. Работа. Но для меня в самый раз. Но для меня в самый раз. В самый раз. Это не самая легкая работа, но для меня в самый раз. This is not the easiest job in the world, but it's just right for me. Но для меня в самый раз, but it's just right for me. Отлично. Номер 6. Грамматика. Grammar. Грамматика. Grammar. Хорошо. Сегодня мы поговорим. Today we're going to talk about the preposition перед. Перед. And how this preposition will be used with the instrumental case. So, перед. Перед. Before. Чем. What. Перед чем. Before what. Перед чем. To answer this question before what, we will use the instrumental case. So, plus instrumental case. Instrumental case. Итак, я поцеловала его перед отъездом. Я поцеловала его перед. So, I kissed him before the departure. Отъезд. No, I will better write it here. Отъезд is departure. We will need to put this word in instrumental case because it is located after the preposition перед, before. So, отъезд will become отъездом. Отъездом with ом ending in instrumental case. Перед отъездом. Перед отъездом. I kissed him before the departure. Я поцеловала его перед отъездом. Я поцеловала его перед отъездом. Очень хорошо. So, before the departure. Перед отъездом. Before the departure. Перед отъездом. Перед отъездом. Okay, like this. Еще один пример. One more example. Мы решили все свои дела перед путешествием. Мы решили все свои дела
дела, перед, перед, before, перед путешествия. So we solved all our, we finished all everything we had to finish. Мы решили все свои дела. We solved all our business, all the things that we had to finish перед, before our journey. So путешествие. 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 Путешествие is a journey. Let's change it to instrumental case. To do that, we will add am. Перед путешествием. Мы решили все свои дела перед, before the journey. Перед путешествием. Отлично. Идем дальше. Так, дальше. Номер 7. Диалог. Number 7 is a dialogue. Диалог. Диалог. Давайте начнем наш диалог. Где ты родился? Где ты родился? Родился. Where were you born? Где ты родился? Where were you born? Где ты родился? Давайте ответим. Я родился в Москве. Я родился. Родился в Москве. Москве. I was born in Moscow. Я родился в Москве. Я родился в Москве. I was born in Moscow. Я родился в Москве. А сколько тебе лет? А сколько тебе лет? А сколько тебе лет? And how old are you? А сколько тебе лет? And how old are you? А сколько тебе лет? Мне 40. Мне 40. 40 is 40. We will write it like that. Мне 40. I'm 40. Мне 40. Хорошо. И последняя часть, номер 8, у нас короткая история. A short story. Короткая история. История. A short story. Давайте начнем нашу историю. Никита влюбился в Таню. Никита. Никита влюбился. Влюбился в Таню. В Таню. Никита fell in love with Таня. Никита влюбился в Таню. Таня высокая молодая девушка. Таня. Таня. Высокая. Высокая. Молодая. Молодая. Молодая девушка. Девушка. Таня is a tall young woman. Таня высокая, молодая девушка. Таня высокая, молодая девушка. У нее хорошая фигура, большие светлые глаза и длинные темные волосы. У нее хорошая, хорошая фигура, фигура. У нее хорошая фигура, большие светлые глаза, большие, большие, светлые, светлые глаза, глаза, большие светлые глаза и длинные темные волосы. И длинные, длинные, темные, I will better write темные, да? И длинные, темные, темные, темные волосы. В
волосы. So, у нее хорошая фигура. He had a good figure. Большие светлые глаза. Big bright eyes. И длинные темные волосы. And long dark hair. И длинные темные волосы. Она очень обаятельная. Она очень обаятельная. Обаятельная. Она очень обаятельная. She is very обаятельная. She is very attractive. Обаятельная. Давайте спросим Google. Обаятельная. Окей. Charming. Yes. Glamorous. Winsome. Engaging. Charming. So, она очень обаятельная. She is very charming. Давайте еще раз прочитаем. Let's read this short story one more time and we are done for today. Никита влюбился в Таню. Влюбился. Fell in love. The action is finished done. So, of course, this is perfective aspect. Таня высокая, молодая девушка. Таня is tall, young woman. У нее хорошая фигура. She has a good figure, good body. Большие светлые глаза. Big bright eyes. И длинные темные волосы. And long dark hair. Она очень обаятельная. She is very charming. That's all for this lesson. Спасибо большое за внимание. Увидимся с вами завтра. Don't forget to like, to subscribe. Целую вас. Чмоки-чмоки.